Пришили, а їх вже Відчуває той, хто знає, що йому треба заплатити, він знає. Він чекає, тому заборони повірте. Іди подарунок. І багато адміністративних питань, всім-сім

о привлеченных к ответственности чиновниках, которые раскрадали такую большую сумму количества людей. И мы сегодня не услышали, мы сегодня не услышали а вопроса о Канах. Ни один из уважаемых сегодняшних руководителей Минздоха, Минздоха, я его также продолжаю называть, к сожалению, не сказал о том, как они будут выбирать людей, назначать людей на должностях. Пускай э, министр, или исполняющий обязанности, выйдет к нам и расскажет, каким образом люди, которые задействованы в рейдерских схемах, которые выводили деньги, которые были номенклатурой Клименко, команды Клименко, руководителей департамента, сейчас возглавляют городское управ... управление налоговой, Шевченкоской, Святошинское. Э, Вопрос. Проводилась ли иллюстрация и антикоррупционная проверка Бусарева, Мальцева, Кучеренко? Хотелось бы услышать. Сколько было привлечено к ответственности тех людей, которые выводили 160 миллиардов гривен из страны? Сколько было отстранено? Как формируется кадровый резерв министерства? Каким образом назначались эти люди, когда в кадровом резерве министерства 60 тысяч человек? Вопросы, вопросы, еще раз вопросы. Мы не построим новую страну старыми кадрами. Игорь Игоревич, да. две минутки, я не буду, я не буду. буду, я не буду. А, когда вам нечего сказать, это детский подход, сам дурак. Объясняю. Зачем ругаться? Вот вы мне расскажите, пожалуйста, как вы назначали этих людей? Нечего сказать.